Xiaomi Mijia 3S. Это китайская версия глобального Mi Robot Vacuum Cleaner S10+. Роботы выглядят одинаково, но есть функциональное отличие. Разное поведение на коврах, язык приложения, датчики в бампере. Главная особенность в том, что у роботов есть мопы, но нет станций самоочистки, поэтому они сравнительно дешевые. Mijia 3S на момент подготовки обзора стоит порядка 26 тысяч, S10 Plus до 32. На примере китайской версии проверим обход предметов на полу, протестируем уборку на разных покрытиях, а заодно определим основные отличия от Dreame L10s Pro, который недавно побывал в лаборатории. Mijia 3S приехал в простой, перетянутой скотчем коробке. У глобальной версии коробка более презентабельна, но содержимое одинаковое. Пылесос с матовой крышкой, отпечатки собирать не будет. Подложка под док-станцию, чтобы влажные салфетки не испортили ламинат. Сама док-станция L-образной формы стандартная. Шнур питания с китайской вилкой. Зато есть переходник. Боковая щетка нужно установить на пылесос. Птичка с разрезателем. Держатели с установленными салфетками. Полезная инструкция с иероглифами и картинками. Еще более полезная инструкция — книжечка. Пригодится, если шатается стол. У глобальной версии инструкция на русском языке, шнур питания с европейской вилкой и гарантийное обслуживание в сервисном центре. В то время как на Mijia 3S никаких гарантий нет. Через месяц сломается — ремонт за ваш счет. Из особенностей комплектации можно выделить подложку для док-станции. К примеру, у Dreame L10s Pro ее не было. Характеристики вывожу на экран. Здесь указаны ходовые цены в маркетплейсах, а в телеграм-канале Best Robot мы постараемся найти этого робота еще дешевле. А заодно подарим одному из подписчиков какую-нибудь вертикалку, робота или мойщика окон. Для участия в розыгрыше нужно подписаться и нажать кнопку «Участвовать». Подборки и детальное сравнение, горячие цены и жирные промокоды, результаты тестов и обновления рейтингов. Все это вы найдете в телеграм-канале Best Robot. Ссылка в описании под роликом. Визуально перед нами типичный пылесос Xiaomi. Белый, круглый, с оранжевым лидаром. Кстати, он с датчиком давления, чтобы не застревал под диваном. У Vacuum Cleaner S10 Plus в бампере красивое окно с 3D-датчиком и линейными лазерами. Называется High Precision 3D. У Mijia 3S пустое окно без надписей. По сути, здесь только линейные лазеры. Как они работают, покажу через 2 минуты. Зато есть боковой датчик, которого нет у глобальной версии. Это плюс. Под крышкой в смежных отсеках находится пылесборник и бак для воды. Они такие же, как у Dreame L10s Pro. Пылесборник типа коробочка с открывающейся задней стенкой. Помимо HEPA-фильтра есть капроновая сетка, которая продлевает ему жизнь. Шторка тоже в наличии, она удерживает мусор внутри контейнера. Бак для воды плоский, с пробкой и трубкой. Насос размещается в корпусе пылесоса. У Dreame под крышкой был дополнительный разъем для птички. Но у Mijia 3S для нее не нашлось места. Она будет летать по всему дому. Но больше всего различий между пылесосами в рабочих инструментах. Dreame поднимает салфетки при заезде на ковер, а у Mijia 3S такой технологии нет. По задумке китайского инженера, робот должен объезжать ковры во время влажной уборки. Но без датчика пола система работает некорректно. В рекламе пылесос красиво обходит ковер по кромке. Но в реальности процесс выглядит так. Mijia 3S забирается на ковер, понимает, что сделал ошибку, пытается выбраться из ловушки, но не знает как. Едет то в одну, то в другую сторону. В итоге, извозив грязные салфетки по всему ковру, выезжает на спасительный ламинат и после этого всего, как порядочный, объезжает дальнюю кромку. Кстати, подписчики телеграм-канала сообщают, что глобальная версия тоже тупит при определении ковров, но у нее хотя бы можно отключить данную функцию. Другое важное отличие – рабочий блок. Вместо резинового валика, как у Dreame L10s Pro, у Mijia 3S обычная турбощетка с лепестками и щетиной. Лепестки средней жесткости, щетина жиденькая, торцы съемные. В теории турбощетка чуть лучше собирает волосы с ковра, но при этом наматывает их на себя. Время от времени придется вынимать ее и чистить. Остальные элементы стандартные. Плавающая рамка со шторками и разделителями, колеса вездеходы и поворотный ролик. Зарядные клеммы, датчики перепада высоты 4 штуки и торцевая щетка 1 штука. Подытоживая, могу сказать, что пока все ожидаемо. Mijia 3S — это тот же Dreame L10s Pro, только проще и дешевле. Переходим к управлению. Робот предназначен для внутреннего рынка КНР, поэтому при установке приложения Mi Home выбираем китайский регион.
В списке устройств находим Midea Robot Vacuum Mop 3S. Зажимаем кнопки, потом 2 минуты ждем подключения. Получаем красный крест. Нажимаем «Повторить», еще 1 минута ожидания и снова надпись «Время подключения устройства истекло». Меняем тактику. Сразу устанавливаем модифицированное приложение Mi Home Webs и делаем русификацию по аналогии с Midea 3C Enhanced Edition. Ссылку на инструкцию закреплю в описании. Чтобы не танцевать с бубном, можно сразу взять Xiaomi Vacuum Cleaner S10 Plus. У него простая установка и все на русском из коробки. Функционал приложения у разных версий пылесоса почти идентичный. Разбивка на комнаты с особыми настройками для каждой из них, планирование по дням недели и прочие возможности, которые есть у большинства LDS-пылесосов. У глобальной версии помимо указанных функций есть редактор ковров. Они отмечаются на карте точками с погрешностью в 99%, потому что 3D-датчик для таких задач явно не подходит. Еще у глобалки приложение на русском и русскоязычный голосовой помощник. При этом у обеих версий нет автоматического повышения мощности на ковре. Сэкономить заряд батареи не получится, всегда включаем максимальную мощность. Фронтальные датчики отключить нельзя, это тоже минус, потому что у робота могут быть проблемы с навигацией. Единственные предметы, которые он успешно обходит, это белый горшок и носки. Черный горшок хоть и объехал, но сдвигал при маневрировании. Кроссовку только после столкновения, и это не критично, но в случае с сетевым фильтром такой подход может привести к остановке уборки. Большой сюрприз увидел только после того, как провез по полу. Даже не пытайтесь представить, что это не пластиковая имитация. Весы, зарядное устройство и мелкие сюрпризы пылесос не видит от слова совсем. По обходу предметов Midea 3S уступает даже L10S Pro, который и сам далек от идеала. Сначала нужно прийти домой, удостовериться, что питомец не проштрафился, и лишь затем запускать уборку. Было бы интересно узнать, как датчик работает в темноте, но тестировщик забыл это проверить. Выражайте свое негодование пальцами вверх под роликом. Просто когда нажимаете, представляете, что это не большой палец, а средний. Во время уборки в комнате пылесос сперва обходит периметр помещения. Шторы не задевает, старается отмерять расстояние до краевых препятствий. С белыми плинтусами датчик работает некорректно. Робот постоянно тормозит, озирается и проверяет, правильно ли он едет. С черными плинтусами все нормально. После обхода периметра подопытный нарезают комнату зигзагами. По темному ковру перемещается спокойно. При этом датчики поверхности работают четко и не пускают робота к обрывам. Это плюс. Коробку и ножки мебели обметает. Глобальный S10 Plus объезжает сушилку с помощью 3D-датчика, а китайская версия с этой задачей не справляется. Midea 3S замечает сушилку только после столкновения и все равно пытается переехать через трубчатые ножки. Во время влажной уборки это может привести к застреванию. То же самое относится к порогам. В тестовых условиях Midea 3S кое-как с большим трудом из последних сил перебрался через 20-миллиметровую планку. Если бы робот мог выражать эмоции, он сделал бы это вот так. Во избежание проблем пороги в доме не должны превышать 15 мм. Производительность откровенно слабенькая. На максималках 3S отработал всего 50 минут. Потом заряд опустился до 15% и робот отправился на док-станцию. Странный результат, учитывая заявленную емкость батареи. А она точно 5200 мАч. Если кто-нибудь разбирал пылесос, напишите, что там на самом деле под корпусом. Когда заряд восстановился до 80%, Midea 3S возобновил уборку с места прерывания и все-таки справился с поставленной задачей. В пылесборнике примерно 15% кота и мусор разной фракции. В основном мелкие соринки, но есть и крупные. Уровень шума оставил неоднозначное впечатление. В тихом режиме работает действительно тихо, 54-55 дБ. Зато на максималках доходит до 74 дБ. На 2-4 дБ больше стандартного показателя. Может, робот просто очень мощный? Сейчас проверим. Напоминаю, что Dreamy L10S Pro с номинальной силой всасывания 5300 паскалей очистил маленький участок 2 мм, маленький участок 6 мм, а 4 мм не тронул. Midea 3S со своими 4000 паскалей добротно зачистил щель в 2 мм и в двух точках вытянул 4 мм. Остальные щели проигнорировал. По итогу я бы сказал, что сила всасывания у робота сопоставимая. 2 мм и еще один за старание. Конечно, бывают роботы и мощнее. К примеру, Dreamy F9 Pro даже 8 мм достал. Но в целом для поверхностной уборки и 2-4 мм должно быть достаточно. Во всяком случае для ламината.
Хлопья, семечки, наполнитель. Ничто из этого робота не смутило. Большую часть работы он сделал с первого прохода, а со второго подобрал хвосты. Результат 97%. Обратите внимание, насколько хорошо торцевушка выметает вдоль стен. Соринки остались лишь глубоко в углах. Песок, на первый взгляд, тоже подбирает хорошо. Неубранных островков или полос вдоль стен вроде бы нет, но на самом деле по всей площади остались песчинки. В этом плане трубощетка с щетиной не дала никаких преимуществ. Результат такой же, как у валика Dreamy – 90%. При обходе периметра на тонком ковре колесо заблокировал кусок наполнителя, и уборку пришлось перезапускать. В теории это должно дать роботу преимущество, возможность повторно проехать по уже обработанным зонам, но фактически результат скромный. Midget 3S не доработал в углах и повсеместно оставил крошки. Мохнатый ковер-пылесос убирает лишь на поверхности. Чтобы достать соринки из глубины, не хватает ни силы всасывания, ни жесткости турбощетки. Она не прочесывает, а лишь заглаживает ворс. По итогу Midget 3S показал хороший результат только с мусором на ламинате. По остальным показателям пылесос уступает Dreamy. Если есть ковры, Dreamy L10S Pro предпочтительнее. Тем более, что валик не наматывает волосы, в отличие от турбощетки. Ее придется регулярно чистить. При желании на место турбощетки можно поставить валик, но его нужно покупать вместе с крышкой основной щетки. Иначе будут мешать разделители. Но есть шанс, что подопытный отыграет пару очков во время влажной уборки. Dreamy долго смачивал салфетку и отмыл кофейные пятна только с 6 проходов. Midget 3S смачивает быстрее и уже через минуту начинает вытирать пятна. Середину стенда отмыл за 4 прохода. 6 см вдоль стен и 14 см в углах остались неубранными, потому что обхода кромок у этой модели нет. Мопы умеренно грязные. Прополощу их в раковине и сразу отправлю робота вытирать сок. Салфетки, смоченные заранее, ускоряют процесс уборки. Робот почти справился за 2 прохода. Еще один проход понадобился для улучшения результата вдоль стен. Во время грязевого теста пылесос подбирает комки земли, остальное ровным слоем размазывает по стенду. Окантовка салфеток коричневая, ворс неравномерно загрязнен. Кажется, что мопы отработали нормально, но сравните их с мопами Dreamy. Махры полностью забиты грязью, салфетки впитали влагу и слиплись. Салфетки Midget 3S не впитывают, а просто растирают грязь по стенду. До приемлемого результата повторять уборку придется раз 10. Делать этого мы, конечно же, не будем. Лучше проверим, как подопытный справится с кетчупом. Для эксперимента я выжал салфетки не так сильно, оставил в них больше влаги и, как оказалось, это существенно повлияло на уборку. Робот сразу начал вытирать пятна. За 2 прохода размочил основные загрязнения. За 4 прохода отмыл практически все, но оставил разводы. Салфетки стали ржавыми. Полощу их и запускаю контрольную уборку. Не могу сказать, что стенд белоснежный, рыжий налет все равно остался, но в целом с поставленной задачей робот справился. Мне не понравилось, как Midget 3S собирает грязь, но пятна отмывает эффективнее, чем Dreamy, особенно если предварительно смочить салфетки и не выжимать их до конца. Подведем итоги. Китайский Midget 3S и глобальный робот Vacuum Cleaner S10 Plus – это бюджетные аналоги Dreamy L10S Pro. Такая же конструкция, но проще, с турбощеткой вместо валика, без лифта салфеток. Такая же навигация с обходом предметов, только больше ошибок. Похожее приложение, только меньше функций. Сухая уборка чуть хуже. Из преимуществ можно выделить разве что нормальное смачивание салфеток, благодаря которому ускоряется отмывание пятен. По системе оценки Best Robot Midget 3S набрал всего 53 балла. Оказался на позорном 39-м месте в all-time рейтинге, и я вообще не вижу причин для его покупки. Так, стоп. Нужно как-то смягчить, иначе китайцы нам больше не занесут чемодан юаней. По системе оценки Best Robot Midget 3S набрал 53 балла и ворвался на 21 место среди роботов без станции самоочистки. А его глобальный собрат S10 Plus получил целых 57 баллов и забрался на 11 место. Можно сказать, вошел в десятку лучших. Ну, почти. Пылесос будет полезен в маленькой квартире с гладким полом, мопсиком или котом. Главное условие успеха – салфетки нужно полоскать перед каждой комнатой. В телеграм-канале выложу детальное сравнение этих моделей с Dreamy L10S Pro. Обязательно заглядывайте в группу и жмите кнопки под роликом. А пока и до новых обзоров!